болишь ты? О, музыка моя, займешься музыкой, стрежив строй ладов и струн искусной игрой, ревнивой завистью терзаюсь я. Досадно мне, что ласки нежных рук ты отдаешь танцующим ладам, срывая краткий мимолетный звук, а не моим томящимся устам. Я весь хотел бы клавишами стать, чтоб только пальцы нежные твои прошлись по мне, заставив трепетать, когда ты струн коснешься в забытии. Но если счастье выпало струне, отдай ты руки ей, а губы мне. Очень красиво. В переводе Маршака. Слогов, рассыпав горячий бисер, я собираю на нитку мысли. Иголки тонкой, попавшей в ушко, я вышиваю для сна подушку-подушку-думку. Как же пробиться сквозь сон от лени, чтоб не спится? Не спится что-то. Продолжу дальше. И пяльцы тесны, кому на пальцы, и бисер в небо! Навстречу звездам берите. Нате, вы же замерзли. Вам одиноко в бездонном склепе. Спускайтесь, гости, к нам на беседу. Мы вас согреем, зачиним дыры. Планетки, детки, здоровы, живы. Легко ли каждой планетки, детки, дать хоть по маленькой, да по кометке? Сорвала крышу, что ж, полетели. Взгляни повыше, повыше ели, а выше... Солнце сияет гордо всех, наделяя своей любовью, теплом и светом оно ласкает детей, поэтов, чьи зубы сжаты в душевной рвоте, и лбы разбиты бодать ворота. Прошу, пишите, играйте, рисуйте, танцуйте без остановки, чтоб не повиснуть в петле неловко, чтоб не сорваться случайно с крыши, а оттолкнувшись, шагнуть повыше навстречу солнцу, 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 солнцу. Ну, здравствуй, Север. Радуясь пути, сумел я засветло до берега дойти. Легли деревья тенениц, сомкнули лепестки ресниц, цветы гвоздики полевой. Притих, прислушавшись прибою, сплеснула крыльями заря, раздав озерам янтаря, и обнял острова закат, упрятав под очерье прядь седых волос, коснувшись струн, хранитель несбылинных рун, певец молчал. И вот волна словами ясными полна в нем поднялась, выслав на воду дорожку расплескавшегося злата, зацелованный зарею день прощается закатом. Куполов и крыш коснувшись залившихся приветно, крылья ночи расправляет, расставаясь до рассвета, льющимся ущельем света меж смыкающихся створок, золотогривого уводят за лазоревый пригорок. Руки леса принимают воинов в горящих латах, и ворота отворяют золотоверхие палаты. Забаюка облаками сбив шалую куделяку, ветер волнами качает расписанную колыбелеку. Засыпай же, мой дружочек, дорогой мой человечек.
Утром выйдет ясно солнце, наточенная крылья.